Всем привет, ребята! Вы на канале Алена Лайт. В этом видео я хочу вам показать все, что я провела на выходных. Ну что, поехали? Заранее скажу, в этом видео есть пасхалка. Пишите в комментариях, что это за пасхалка. Да, две спят утки. Две волшебных утки спят, а одна он что-то... А там еще одна, вон, смотри. Это хвостиком. Ногами, когда туда-сюда, не, они на месте подбирают. Не. Всем спасибо за просмотр. Всем пока-пока!